Посвящение Владимиру Александровичу Высоцкому. Мне бы очень хотелось бы с вами на «ты», Что вы вместе в поход или вместе в бою, Но такому не быть, приношу вам цветы на могилу, Порой и пою, закрываю глаза, повторяю «держись», Проживаю чужую судьбу до конца, а быть может сумел бы спасти чью-то жизнь своим телом, укрыв их от града свинца. Прохожу сквозь века, вижу толпы людей, слышу сотни историй далеких времен. ваших песен река полноводнее, сильнее я сражен, уничтожен, спасен. Я вам так благодарен. За ваши стихи, за ваш голос надрывный, Что жизнь сколыхнул, и мне кажется, вы Отпустили грехи очень многим из нас. Этот крест протянув,